Так, я довязала необходимую мне длину. Значит, рассказываю вам по размерам, по сантиметрам. Значит, после того как я провязала определенное количество, я смогла замерить ширину под мышками, ширину на моего свитера. Вот у меня получилось, С той стороны. у меня получилось 50 сантиметров. сантиметров. Значит, это, как я уже говорила, подойдет на разные размеры от XS до L практически. Просто на L он сядет как обычный, не оверсайз, а обычный свитерок. Значит, что касается длины. Значит, общая длина вообще вот от начала от самого, от горловинки и до самого окончания, уже когда я свяжу резинку, я планирую, чтобы у меня была приблизительно 63-65 сантиметров. Значит, я провязала от подрезов 35 сантиметров. И сейчас я буду формировать резинку. Резинка у меня будет 5 сантиметров. Это, это получится от подрезов. У меня всего будет провязано 40 сантиметров. Значит, основное полотно я вязала на спицах номер 5, как вы помните. Теперь мне нужно для резинки перейти на спицы на размер меньше. Я взяла спицы номер 4. И сейчас просто провяжу спицами номер 4 один ряд. Тем самым перейду на спицы меньшего размера. Секундочку. Так, вот у меня тут начало ряда снимаю пока маркер и перехожу на спицы номер 4 просто один ряд провязываем лицевыми петлями и после того как перейду на другие спицы начну формировать резинку все провязываем Перешла я на спицы номер 4, надеваю маркер и начинаю формировать резинку. Я буду вязать резинкой 2 на 2, а вы как хотите, можете 1 на 1, 2 на 2 или ту резинку использовать, которая вам больше нравится. Значит, резинка 2 на 2, это 2 лицевые, 2 изнаночные петли. И так провязываем до конца ряда. И потом вяжем этой резинкой 5 сантиметров. И когда будем закрывать, я вам покажу, как я закрываю эластичным способом, чтобы низ изделия не стягивался. Все. Вяжем самостоятельно 5 сантиметров резинки. Все, резиночка у меня связана. И теперь я перехожу к закрытию петель. Значит, маркер нам уже не нужен. Мы его снимаем, и эластичным способом мы буду закрывать петли через накид. Кто довольно распространенный этот способ, кто-то, кто знает, тот самостоятельно. Кто не знает, я показываю. Значит, впереди у нас идут две лицевые петли. Поэтому сначала я делаю накид и таким образом ввожу спицу под нить и провязываю лицевую петлю далее я накид перебрасываю через провязанную петлю и предыдущую петлю перебрасываю еще раз вот таким образом снова у нас идет лицевая петля тоже я ввожу делаю накид ввожу под нить спицу провязываю лицевой накид перебрасываю через провязанную петлю и предыдущую петлю тоже провязываю следующие у нас идут изнаночные петли теперь я накид делаю не под нить не с внутренней стороны ввожу спицу а с наружной вот таким образом сделала накид провязала изнаночную, перебросила накид и перебросила предыдущую петлю. Снова накид, изнаночная и перебрасываю. Снова идут у нас лицевые Значит, как первоначально под нить делаю накид, провязала лицевую и накид и петлю перебросила через провязанную. Снова также и вот так. Далее идут изнаночные и теперь с обратной стороны сделала накид. Провязала изнаночную и перебросила точно так же еще раз, потому что вторая изнаночная, и перебросила. Вот таким образом у нас происходит вот закрытие петель эластичным способом. Который не будет стягивать низ изделия. Продолжаем закрывать до конца ряда самостоятельно. Вот все. Резиночка закрыта. Вот такой вот получается красивый эластичный край у нее. Хвостик потом при помощи крючка аккуратно заправите. И все, тело свитера готово. Следующий этап будет. Это рукава. Итак, теперь переходим к вязанию рукавов. Значит, для этого нам нужно распустить вот эту дополнительную нить и подхватить все петли на, на спицы основного размера номер 5, которым мы вязали весь свитер. Вот таким образом распускаем дополнительную нить и одновременно подхватываем петли рукава. Аккуратно стараясь не упустить ни одну петлю. Подтягиваем, распускаем самостоятельно. Вот я подхватила петли нашего рукава. Теперь у меня до подрезов вот этих наших. Остается вот такой участок, который будет, если мы не наберем дополнительные петли, будет дырочка. Поэтому нам нужно вот здесь между подрезами и основными петлями подхватить еще две петли. Подхватываем там, где вот вам кажется, как можно меньше будет вот потом между ними отверстие, дырочки. Вот я в данном случае вот так подхватила две петли. И теперь снимаем петли подрезов. Мы набирали с вами 4 петли, значит на, основных, на основной нити у нас будет их 3. Он всегда на одну петлю меньше получается. Раз, развязываем там где, мы, там, где мы фиксировали кончик. И подхватываем вот одна петля. Вторая. и третья. И убираем дополнительную нить. Так, и здесь точно так же нужно набрать две дополнительные еще петли из протяжек. Смотрим, где у нас будет как можно меньше отверстий между петель. И там и подхватываем. Один, два. Так, мы подхватили. Значит, количество петель на рукаве у вас будет зависеть от размера вашего свитера, от того, сколько раз вы делали в регланной линии прибавок. У меня в данном случае количество петель 70 на рукаве. Я люблю свободный рукав, поэтому я убавлять петли не буду по мере вязания рукава. Буду вот все эти 70 петель вязать до самой резинки. Значит, что мы делаем сейчас? Ну, мы присоединяем нить. Как мы присоединяем? Значит, Отмечаем начало ряда маркером и берем ниточку и присоединяем, оставляя вот такой вот хвостик вот по длиннее. Этот хвостик мы потом при помощи иглы этим этим хвостиком мы подхватим те, по, соединим те дырочки, которые вдруг у нас получатся вот в тех местах, где мы набирали дополнительные петли и их не будет совершенно видно. Значит оставляем хвостик, придерживаем его пальцем, чтобы он не скользил и начинаем вязать рукав обычно так это у нас была двойная здесь обычно э -э, лицевыми петлями таким образом провязывая э, несколько сантиметров сантиметра 3-4 э, для того, чтобы потом уже посмотреть есть у нас отверстие или нет нужно нам э э их э подтянуть ниточкой, который хвостиком, который мы оставили, или не нужно. Значит, когда вы провяжете вот этот первый ряд и перейдете на второй ряд, подтягивайте вот этот хвостик. Когда вы провяжете пару рядов, он уже сам зафиксируется и его не нужно будет подтягивать. <coughs> Все, вяжем самостоятельно этот ряд. Вот я провязала первый ряд, перебрасываю маркер, перехожу к вязанию второго ряда. И вот здесь еще у нас ниточка не зафиксирована. Мы ее подтягиваем и провязываем. Петли. Вот, вот таким образом подтянули. И вяжем дальше. Все, таким образом провязываем с вами 3-4 сантиметра. И я покажу вам, как спрятать вот эти образовавшиеся отверстия. Вот я провязала несколько сантиметров, и теперь вот можно видеть, что вот в местах соединения у нас вот отверстие немного больше, чем основные наши петельки, и нам нужно их стянуть. Я вдела кончик нашей оставленной нити и иглу с широким ушком, и теперь просто так аккуратненько смотрим, как, как хорошо ложится нить, как по рисунку. Просто стягиваем слегка вот эти петельки для того, чтобы их не было видно. И все. Там, как вам уже вот так подскажет интуиция ваша. Вот видите, здесь уже ничего не видно. Здесь уже переход нормальный, как, как и во всем нашем свитере. И точно так же аккуратненько переходим к вот этим петелькам с этой стороны. И точно так же их, их самостоятельно стягиваем. Вот и все, я подтянула петельки, и теперь совершенно не видно ничего никаких лишних отверстий. Все, теперь продолжаем просто вязать по кругу лицевыми петлями нужную длину рукава. И встречаемся при формировании уже резиночки. Вот я связала нужную мне длину рукава, значит, вот от начала и до проймы у меня получилось вот 40 сантиметров, а до самой горловины у меня получилось вот 67-68 сантиметров примерно недостаточно. И теперь я буду переходить к резиночке. Для этого... Для этого мы должны перейти на спицы номер 4. Резинку будем вязать спицами номер 4. И одновременно в этом ряду, пока я буду переходить на спице номер 4, мне нужно сократить количество петель от 70 до примерно 48 или 52, в зависимости от того, как вы хотите, чтобы была резинка потуже или посвободнее. Значит, если бы мы вязали резинку 1 на 1, нам достаточно было бы просто выйти на. Четное количество петель, предварительно их сократив. А так как у нас резинка 2 на 2, нам нужно, чтобы оставшееся количество петель обязательно делилось на 4. Поэтому нужно выйти либо на 48, либо на 52 петли в зависимости от вашего размера. Значит, провязывая лицевыми петлями, я буду каждую четвертую петлю каждую, каждую четвертую по счету провязывать 2 вместе. Значит, начинаю с провязывания двух петель вместе. Это у нас одна, вторая, третья. Снова две вместе. Это считается одна, вторая, третья. И так дальше. Две вместе. Одна, вторая, третья. И так до конца ряда. Провязываем ближе к концу, пересчитаете петельки, чтобы у вас получилось нужное количество, которое будет делиться на 4. Все, сократила я количество петель, у меня получилось 52. Я вышла на 52 петли. И теперь просто формируем резинку 2 на 2. 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые, 2 изнаночные, и так далее. И вяжем резинкой 2 на 2 5 сантиметров и потом самостоятельно закрываем резинку таким же способом, как мы закрывали с вами низ изделия, эластичным способом через накид. Все довязываем рукав самостоятельно. Ну вот первый рукавчик у меня закончен. Вот она резиночка у меня связана. Все. Второй рукав вяжем самостоятельно. Точно так же как и первый один в один. Потом просто прячем кончики ниточек от рукавов от резиночки внизу, и вот здесь от горловинки, где мы начинали. Прячем ниточки, проводим ВТО, и все. Наш очень красивый, воздушный, как облачко свет, махеровый свитерок, уже готов. А на сегодня у меня все. Кому понравилось, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и жмите колокольчик для того, чтобы не пропустить следующие мои видео. Потому что впереди лето, будет очень много летних сумок крутых и красивых из рафии, будут шляпы панамы тоже из рафии, будут из шелка и из хлопка ажурные маечки на лето. В общем, много-много планов. Много задумок, и для того, чтобы это все не пропустить, обязательно подпишитесь и поставьте колокольчик, чтобы не пропустить следующее новое видео. А на сегодня у меня все. Всем пока. Ровных 7 петелек и удачного вязания.